стояла с первого э, по четвертый текст. «Тогда Пилат взял Иисуса и велел пить Его. И воины, сплетшие венец и стерна, возложили Ему на голову и одели Его по границу. и говорили, Радуйся, царь иудейский, и били Его болонидом. Пилат опять, опять вышел и сказал Им, вот Я увожу Его к Вам, чтобы Вы знали что я не нахожу в нем никакой вины. Тогда вышел Иисус в терновом венце и в багренице и сказал им Пилат, вот человек. Вот человек. Знаете, размышляя над этим текстом Священного Писания, говорит Пилат, вот человек. У меня такая вот создается картинка в голове, что настолько было образ, обезображено его лицо и обезображено его тело, что надо было людям говорить, когда выводить Христа к людям, надо было говорить, это человек, это не кто-либо, это человек. Знаете, и, и, то, что, и то, что написано. В пророческой, в пророческой книге книга Исаия второй текст который хотелось бы поделиться вместе с вами и поразмышлять это 53 глава пророка Исаия с первого стиха кто по слышанному от нас и кому открылась мышца Господня ибо он зашел перед ним как отпрыск и как росток из сухой земли нет в нем нет в нем ни вида, ни величия. И мы видели его, и не было в нем вида, который привлекал бы нас к нему. Интересный текст Священного Писания. Нету ничего, не было в нем ничего, это было записано до 700 лет, где-то за 700 лет до этих всех событий пророк Бог говорит через пророка, что в этом не было ничего, что бы нас привлекало, как бы, который, не вида, который привлекал бы нас к нему. Который привлекал бы нас к нему. Христос. Бог и человек, который пришел на землю который э, был распят за каждого из нас, понес такое поругание, э, все сделал для человека, явил свою любовь. Но здесь написано, что не было того, чтобы привлекало нас к нему. Знаете, в жизни бывают такие моменты, когда Личность Иисуса Христа она не привлекательна. Я так провожу параллель, но о привлечении, вот, например, когда приятная наружности молодой человек, либо мужчина, женщина. Он хорошо пахнет, хорошо одет, он хорошо общается, у него там все зубы, он такой весь, знаете, на, вот, на позитиве, да. То есть, и просто ты с ним начинаешь беседу где-то, и он тебя привлекает. Ну, просто с беседой, просто вот как-то в общении, он есть тот, знаете, он есть тот, кто вот привлекает. И с ним хочется говорить, с ним хочется там где-то быть, ну, есть вот образ человека, который привлекает. Но здесь написан, а, пророк пишет, что не было в нем вида, который бы нас привлекал. Настолько было обезображено его тело, что не было в нем того, чтобы привлекало человеческий глаз к нему, к тому, кто даровал человечеству спасение, кто из начала веков стоял за, за, человека, кто явил любовь каждому из нас. Дорогие друзья, каждому человеку, который находи, находится в зале, который не находится в зале, просто явил, и нет в нем, чтобы привлекал. И вот этот, я, вот просто размышляю, который привлекал. В свое время я уже свидетельствовал, что ну, был, слышал, ну, слово Евангелие слышал об Иисусе Христе, но это меня не привлекало. Не привлекало. Я не говорю, что Христос должен привлекать, либо э, как-то вот мы должны, вот, э, знаете, как бы это сказать, вот, быть фанатами. Нет. Но он говорит, не привлекал. И дальше написано, что... Он был презрен и умолен перед людьми, муж скорби и изведавших болезни, и мы отвращали от него лицо свое, и он был презираем, и мы ни во что не ставили Его. И мы отвращали, мы отвращали от него лицо свое, и мы ни во что не ставили Его. Бывает в нашей жизни, что есть вещи, дела, которые имеют главную и перво, как это, первозначи, значи, первозначимость, или как, как это а? сказать? Первоочередность, какие-то задачи. Есть или нет в нашей жизни? Есть. Мы, мы на Земле, мы, мы живем, но здесь, вы понимаете, я задумался, вот и ни во что не ставили его. Ни во что не ставили его. А что мы ставим Иисуса Христа, когда у нас вот эти вот перво, первоочередные задачи? Насколько Он нам важен, насколько Он нам ну, драгоценен, Тот, который полюбил каждого из нас и который был распят и отдал жизнь за каждого из нас. Знаете, это такой анализ, размышление, которое происходит э, вот вот со мной. Я делюсь своим сердцем, своими переживаниями. Знаете, ни во что не ставили, ни во что. Ни во что это значит ну, ниже низшего, То есть ну, он ну, не есть главное, не есть перво первоочередное, либо даже в какой-то в, какой в, како в каких-то подпунктиках нашей нашей, э, как это сказать, э, нашей многодвижущей жизни. Ну, четвертый стих говорит, еще хочу, хочу обратить наше внимание, на что, на что он, э, на что вот я обратил внимание. Тут есть такие местоимения, правильно? Нас, мы, вы. Это местоимение, да? В русском языке. Ну, в украинском мове. Знаете, что написано? И, э, например, второй стих. И не было в нем вида, который привлекал бы нас. То есть тут не говорится их. Тут не говорится ими. Тут говорится нас нас и ребята, говорит и мы ни во что не ставили его ни они ни кто кто где-то ходит кто-то живет говорит, мы кому обречено это святое бессмерть? непосредственно к людям которые которые поверили слышанному кому открылась мышца. Современный период, кому открылась сила Божья. Кто поверил слышно, кому открылась сила Божья. Дорогие друзья, это обращение к тем людям, которым Иисус Христос был открыт. Которые, я так думаю, которые не только слышали слово Евангелия об Иисусе Христе, но непосредственно знакомы с Ним. Имеют с Ним общение в молитве, в собрании. Я, я, я не могу сказать, кто как. Но я думаю, что это обращение к тем, кто, кто знает Иисуса Христа. Потому что мы. Но 4 стих. Ну, несмотря ни на что. Несмотря на то, что... Э, не ставят его. Несмотря на то, что он не привлекает... Но он все равно, он взял на себя наши немощи и понес наши болезни. А мы думали, опять вот это слово, а мы, а я. А я думал, что он был поражаем, наказуем и уничижен Богом. Но он изъявлен был за грехи наши, и мучен за беззаконие наши, наказание мира нашего. Было на нем, и ранами его мы исцелились. Все мы блуждали, как овцы, совратились каждый на свою дорогу, И Господь возложил на него грехи всех нас. Дальше я не буду зачитывать, я остановлюсь на, на этом тексте. Господь возложил на него грехи всех нас. Дорогие да друзья, перед нами молитва, я хочу, такая молитва благодарности Иисусу за, за, за Его жертву, за то, что Он, несмотря ни на что, несмотря ни на что, что в свое время я отворачивал от него зор, несмотря ни на что, что ни во что не ставил его, бывают такие моменты, что он не на первом месте, даже будучи в церкви, будучи верующим человеком, бывают такие моменты, бывают такие моменты, но он приводит в состояние, в состояние знаете, не проверки, а в состояние неответства, как это, да? состояние анализа твоего и моего сердца во что ты сегодня ставишь Иисуса Христа и вторая молитва моя первая молитва благодарности что несмотря ни на что на это несмотря на то что своим поведением либо где-то своим отношением либо где-то своим внутри внутри какими-то суждениями либо какими-то мыслями я забиваю гвозди забил гости в его раны опять своим своим и он страдает по новому за то что он уже взял мой грех но я все равно ост... и все равно бывает что где-то переступаю какие-то линии но но он взял на себя наши немощи болезнь также вторая такая продолжение молитвы за людей украины дорогие друзья. Ну, согласитесь, я привожу такой пример. Много ли, много ли... Есть стадион Черноцах большой? Стадион большой Черноцах И вот скажите так, вот, будем честными, вот если приедет какой-то, ну не целитель, который делает там чудеса какие-то там, а вот какой-то вот ну, проповедник. И приедет э, артист. Украины, какой самый сейчас популярный? Ну, какой-то, знаете, вот популярный артист, который вот у всех на устах, вот украинский. Ну, пусть европейский. Ну, Майкл Джексон. Ну пусть я примеру говорю, я, к примеру, говорю, согласитесь, что... Человек, проповедующий Евангелие в костюме, может быть в белой рубашке, стоя с микрофоном, э -э, ну, говорит, говорит, будет говорить о страданиях Иисуса Христа, ибо Майкл, ну Мадонна там, я не знаю, какой-то артист, кто больше соберет людей, кто, кто больше привлечет внимание? Кто больше своим мишурой, светомузыкой, рекламой и тому подобное, кто больше привлечет внимание людей к себе? Я думаю, что артист. Так и Христос. Он столько сделал для людей, для каждого из нас. И бывает, что мы... он не является для народа нашего привлекательным. Если бы он был... Я так думаю, если бы он был э, э, привлекателен для народа Украины, согласитесь, церкви, стадионы были переполнены, ища его лица, ища его взаимоотношений, э, ища того, чтобы о нем узнать больше и больше, если бы он был, был привлекательный. Пусть Бог гласует каждого из нас такой, такой текст я просто положил мне на сердце. Я хочу молиться за, за народ Украины, чтобы, чтобы настало время у людей Украины, чтобы они обратили внимание каждое свое время на Иисуса Христа, который является спасителем, который является миром Божим в их сердца. Да благослови Господь. Давайте встанем наши ноги. Кто как может, просто.